США экстренно посадили самолет из-за будильника. Сейчас идет время Рамадана, и выходец из арабских стран навел себе будильник для того, чтобы не пропустить время молитвы. Он летел в самолете в Соединенных Штатах, и какой-то очень бдительный сосед испугался этого будильника, подумал, что это, возможно, какое-то взрывное устройство. В итоге самолет посадили в Атланте, и в самолет ворвалась группа вооруженных солдат, которые вывели вот этого несчастного араба. Как оказалось, никакой причины для беспокойства не было. Вот такие вот реалии сейчас в Соединенных Штатах. Ну а как вы считаете, законно ли так поступать? И отсудит ли сейчас этот выходец из арабской страны у авиакомпании какую-то моральную компенсацию? Напишите в комментариях ваше мнение.